Здравствуйте, уважаемые. Опять из машины. Уже скоро можно будет называть это репортажем из машины. Но действительно пытаюсь по времени тоже как-то не всегда получается. То с детьми, то так, то это, то работа. Поэтому каждый раз, когда нахожу время, пытаюсь воспользоваться. Я просто обещал поставить ролик насчет Афганистана, но сразу скажу, Афганистан это просто для примера. Ролик пойдет о том же самом наболевшем, в принципе, которое происходит сейчас во всем мире. И Афганистан это просто очень хороший пример. И совсем недавно случилось, поэтому хочется рассказать про это чуть-чуть, чтобы поняли связь с тем, что происходит сейчас в мире, в Канаде и даже Украина-Россия, то, что сейчас происходит. Это все более-менее как-то связано. Напомню про Афганистан. 11 сентября был теракт, очень серьезный, большая трагедия в Америке. И действительно трагедия, без всяких политических на то оснований или еще чего-то. Это трагедия, потому что погибло очень много людей, невинных людей, которые абсолютно не несут никакой ответственности ни за их политическую элиту, ни за то, что делает правительство. Просто мирные жители, которые погибли, будучи на работе, пытаясь спасти друг друга и так далее. Была огромная трагедия. То, что сделала Америка, в принципе, абсолютно логично, понятно. И да, надо было ответить, и ответить очень серьезно на террористический акт. Террористам нет места в нормальном мире. К сожалению, они есть, и с этим надо бороться и делать так, чтобы их не было. Опять же, в идеальном мире их не будет, но у нас мир не идеальный, поэтому думаю, что террористы будут всегда, просто надо уметь с ними бороться, надо знать, надо понимать и надо объяснять, как и почему с ними бороться. Америка ответила, зашла в Афганистан, завалила Аль-Каиду, завалила Бен Ладена, все путем, и тут мы подходим к тому моменту, что Америка сделала то, что сделала, и должна была собрать манатки и выйти, как говорится, а не сидеть в Афганистане. Потому что вы свое сделали, вы отомстили, и теперь должны спокойно тусоваться и думать о своей стране, и заботиться о своей стране, а не сувать нос куда не надо. Почему куда не надо? Да, вы можете сказать, что они несли демократию, они то все. Послушайте, любой народ проходит эволюцию. И в принципе любой народ в какой-то момент готов к определенным изменениям. Насильственно заставлять людей изменяться и впихивать им свою идею не приводило к добру никогда. И да, мы говорим про Афганистан как пример, но примеров очень много. Ирак, религии, которые впихивались людям, которые не хотели, цивилизации, которые несли насильно, захваты племен и попытки обращения их в цивилизацию и так далее. Это было всю жизнь, в принципе, и всегда, и очень плохая такая тема, потому что она всегда просто приводила к большому кровопролитию, геноциду и так далее. Я считаю, что люди должны бороться сами за себя, когда до этого созрели. Например, в Афганистане, если бы они созрели до демократии, то они должны были за нее бороться. Теперь, что произошло в нашем случае? Афганский народ не был готов к демократии, к сожалению. Потому что к демократии должны стремиться все. Но он не был готов к демократии. И Америка попыталась воцарить там свое понятие демократии. Как мы знаем, это тоже не совсем демократия. Но они попытались воцарить там свое понятие демократии. И провели там 10 лет. Построили демократическое общество по принципу Америки. Опять же, насчет демократии это надо поспорить. Сделали армию, вложили кучу бабла. Построили армию, снабдили армию, вооружили армию. Все сделали, в принципе, для того, чтобы в Афганистане была демократия. Многие люди были счастливы, женщины стали свободны, пошли учиться и так далее. И все, что истекает из принципа демократии.
Но что произошло в тот момент, когда американцы вышли? Армия тут же побросала оружие, кроме одного из регионов, который сопротивлялся до конца, и который, конечно же, вырезали. Вот. Но те, в кого вкладывались вот эти вот деньги, в кого вкладывалась вот эта вот надежда на демократию, они все быстро побросали оружие, быстро разбежались кто куда, каждый в свое место. И начали, да, многие люди плакали, что вот, нас сейчас опять притесняют, женщины опять нет свободы. Неважно то, что Талибан обещал, что он там даст им какую-то определенную свободу, но вот гасит их всех. И как так, и что же так, и помогите, и спасите, и заберите нас в свои страны, и то все, и третье, и десятое. Люди, которым дают что-то бесплатно, хорошее или нехорошее, они, на мой взгляд, и это очень часто случается по жизни, не только в политике, они до конца это не оценивают. И поэтому, когда что-то случается, вот как Америка вышла из Афганистана, они просто не готовы за это бороться. Если вы хотите демократию в своей стране, если вы дозрели до этого, то вы должны сами своими руками взять эту демократию и вырвать из рук любого, который вам ее не дает. Потому что спасение утопающего — это дело рук самого утопающего прежде всего. А если вы хотите, чтобы кто-то за вас воевал, и чтобы кто-то делал за вас всю работу, а вы только пожинали лавры, не бывает такого. Такого просто не бывает, никогда не будет, и никто ни за кого воевать не собирается. То же самое и насчет России с Украиной. Но не будет НАТО и Америка воевать за Украину. Не будет. Если Украина считает, что она стоит за правое дело, причем, опять же, я считаю, что цельность Украины и суверенитет Украины, он неприкасаемый должен быть. И причина, по которой Путин сейчас делает то, что делает, это, в принципе, не посягнуть на цельность Украины и так далее, а просто в его понятии защитить Россию, защитить себя от Запада. И Украина просто вот как полигон боя, как полигон битвы между Западом и Россией попалась. Вот. Но вот это просто в Афганистане то, что прошло, это самый наглядный пример, что и как. Вы не можете привести, даже если это хорошее, дать это людям и ожидать, что эти люди, которые получили это в принципе бесплатно, будут за это бороться. Потому что, значит, они еще не дозрели до этого. Значит, они еще не дошли до той точки, что сказали, что все, хватит. И по истории видно, вот французы дошли до определенной точки, сделали революцию. Русские дошли до определенной точки. Неважно, хорошая революция, плохая, но вот дошли до определенной точки, сделали революцию. Другие страны дошли до точки, сделали революцию и так далее. Американцы дошли до точки, поднялись против англичан, против колониализма за свободу. Понимаете? Каждый народ должен дойти до той самой точки, в которой он скажет: все, хватит, мы готовы взять свободу назад. Вот в Канаде у нас сейчас дошло до точки, что просто уже трудно, ну просто уже прогнал, уже дошло до такого абсурда, что детей заставляли колоть и говорили, у нас в школах, говорили, чтобы вы поняли, до какого абсурда это все дошло. У нас в школах говорили, что согласие родителей не обязательно для того, чтобы ребенок получил вакцину. Дети с 12 лет могут сами, оказывается, решать, делать им вакцинацию или нет. И давили на детей, потому что вот, вы видите, большинство вашего класса вакцинировано, а вы нет, это все. Этим подставляя детей под атаки со стороны даже их сверстников, которые кричали: а вот ты такой-сякой, ты не сделал вакцину, а мы все сделали и так далее. Вот это то, что делали. Еду сейчас как раз, тут едет тоже пикап с канадским флагом, символизирует, да? Вот, так, значит, вот эта вот точка, которая уже была точка невозврата, потому что я сказал сразу, что детей я вакцинировать не буду, ни под какими такими условиями, ни под какими такими упрашиваниями и так далее. Но я своему сыну объяснил, ему 12 лет, я ему сказал, что если тебе в школе кто-то подойдет из учителей или здравоохранительных органов подойдет и начнет тебя уговаривать сделать вакцинацию или предлагать тебе конфетку за это, то ты приди домой и скажи: во-первых, никакой вакцинации, однозначно. Во-вторых, приди домой, скажи мне, и я пойду и разберусь с любым, кто это делает.
учитель, директор, мне плевать. Здравоохранитель, я разберусь. Потому что если у нас в Канаде, чтобы сделать наколку, тебе надо, чтобы было или 18 лет, или согласие родителей, а вот чтобы сделать вакцинацию, хорошая или плохая, ты, оказывается, можешь в 12-13 лет уже решать сам. И да, я знаю людей, которым дети подходили и говорили: папа, я хочу сделать вакцинацию, потому что у меня весь класс вакцинированный, и я не хочу быть особенным, и не хочу, чтобы заострялось на мне внимание, мне это мешает, это все. И были люди, которые соглашались и делали вакцинацию детей, были люди, которые упирались и объясняли ребенку, что это такое. Я знаю, что с самого начала, когда только заговорили за это вакцинацию, еще до того, как ему стало 12 лет, что это было до обязательного возраста, я с ним начал разговаривать, со своим сыном, и объяснял ему, что для детей единственный, кто может действительно решить, что лучше, и единственный, которым важно и которые любят, это родители. Вот если родители считают, что не надо делать вакцинацию, то никто другой не может ни объяснить, ни заставить и ни уговорить. Вот я ему это объяснял и сказал, что мы с мамой решили тебе не делать вакцинацию сейчас, потому что мы считаем, что это нехорошая идея для тебя, очень большой риск для твоего будущего и так далее. И поэтому ты вакцинацию делать не будешь, несмотря на что тебе будут говорить в школе. Если бы ему кто-то попытался, если бы я узнал, что кто-то пытается, там какой-то учитель пытается его говорить, вот мне сегодня, например, сказала одна знакомая, тоже с работы, что ее подружка забрала детей со школы, потому что учительница в классе сказала при всех детях, сказала, что вот эта девочка не вакцинированная, типа, и это плохо, и то все, 3-10. Девочке там, по-моему, 13 или 14 лет. Вот. И она забрала их со школы и сказала: я буду их обучать дома, буду давать им домашнее образование, потому что это может привести к тому, что они будут поддаваться нападкам со стороны сверстников и так далее, и 3-10. Вот до такого дошло. Я сказал, что если бы это был мой учитель, у моего сына в классе, то я просто так бы не забрал ребенка из школы. А я бы там устроил такое, что учитель потом всю жизнь бы отмывался бы. Причем не насильственным путем. И через суды, и через... пресса у нас беспонтовая, и вся левая, и все сами уговаривают вакцинироваться. Но я бы нашел бы, как устроить такой серьезный балаган, что они бы не забыли надолго на это. И мне плевать, что потом было бы. И пришлось бы мне забрать его со школы или нет. Но я бы точно просто так это не оставил. Вот. Но дело не в этом. Дело в том, что мы дошли до точки в Канаде. Не все, но многие дошли до той точки, которая просто уже сказали: хватит, все, встали и устроили вот этот конвой свободы, устроили протесты, устроили блокады, кто в Оттаве, кто у себя дома. Я, например, в Оттаву не поехал, мне тут далеко до Оттавы, и опять же, дети, работа, и я, пошел на местный конвой свободы, который был неделю после того, как начался конвой свободы в Оттаве. Мы тут поехали на машинах тоже, устроили тут местный конвой свободы, показать нашу солидарность и наше мнение высказать. Вот. И это потому, что мы дошли до той точки. Да, и до этого я знал, что Трудо диктатор, что он пытается страну к коммунизму привести, хотя ему на сам коммунизм как таковой посрать, но он хочет вот диктатуру, которую дает коммунизм. Вот это то, что он хочет. И все это знал. Но вот дошли до точки, когда вот это уже затронуло детей, когда уже затронуло такие вещи, что просто невозможно простить, дошли до точки и вышли на улицу. Также и в Афганистане, когда люди должны дойти до точки, на которой они скажут: все, и начнут создаваться подпольные организации. Вы знаете, все знают, как Советский Союз, как была революция большевиков, начнут создаваться подпольные организации, собираться группы и так далее, пока не встанут и не заберут силой свою свободу. А прийти, вот как Америка любит, просто прийти, загасить одних, другим дать свободу. Но даже если они ее оценивают, вот они получили свободу, оценили свободу, но они не готовы за нее воевать. Они думали, что вот бесплатно им дадут эту свободу и все будет хорошо. А воевать за нее они не готовы. В то время как талибаны готовы воевать за свою веру, за свои идеи и так далее. Вот. В этом вся разница. Когда в Афганистане люди дойдут до точки, что они готовы, они поднимутся и возьмут себе свободу.
А может и не возьмут, может они не дойдут до такой точки. Ну, что делать? Опять же, каждый народ развивается, у каждого народа есть своя эволюция. И не все, может быть, не все созданы для того, чтобы, как бы, я хочу, чтобы все жили в свободе. Но может быть есть такие, которым устраивает, чтобы не было свободы в ихнем народе. И вот они так и живут, как бы. Такое можно сказать про многие народы, не только Афганистан, но и про развитые страны. Есть такие, которые говорят, пусть за меня решают, пусть за меня все делают, мне главное, чтобы было покушать, попить, сходить в туалет и так далее. И больше ничего не надо. Вот. Но в какой-то момент, я думаю, что весь мир дойдет до точки, когда весь мир, эволюция всего мира подойдет к настоящей свободе и поднимется. Ну, в общем, вот то, что я хотел, чем я хотел поделиться, как бы, вот это вот навязывание какому-то другому народу своего строя, своей религии и так далее, это ни к чему хорошему не приводит. Сейчас в Афганистане, после того, как вышли американцы, там Талибан устроил бешеную чистку, погибло много людей, про которых мы даже не знаем, то, что мы не видим и не слышим, мы не знаем и так далее. И каждый раз, когда кто-то пытался навязать какому-то народу свою точку зрения, свое мнение и так далее, это заканчивалось кровопролитием. Причем серьезным кровопролитием. Дайте людям жить. Так же, как и с Украиной, например. Украина должна была развиваться сама, вне зависимости от НАТО, вне зависимости от России, вне зависимости от кого-то. Суверенная страна должна была развиваться сама. И в какой-то момент должна была прийти к моменту, что она готова там или вступить в НАТО. Хотя вообще, опять же, не вижу никакого смысла вступления в НАТО, потому что, ну, вы сами видите, что ничего не помогает. Этот НАТО так непонятно для чего вообще сделано. Это большей частью сделано Америкой, чтобы иметь близкий фронт к России, который они до сих пор считают врагом и боятся. Вот. И Украина должна была спокойно сама развиваться, без внешних влияний. Все вот это вот вливание денег в оружие украинской армии, вливание тренировок, вот этих вот, то, что тренировали украинскую армию, это все, чтобы убыстрить процесс, к которому, я думаю, Украина, может быть, не совсем готова. Украина — это молодая сравнительно страна. Она должна развивать свой народ, не обязательно свою армию, а больше свой народ. Должна развивать свою демократию, должна развивать свое национальное отношение, и не национальное по национальности, а именно вот как граждане Украины. Должны обучать гордости, как и любая другая страна. Опять же, это не именно вот Украина такая, а вот любая страна. Они должны вкладывать в то, чтобы дети росли, гордясь своей страной, росли, имея какое-то отношение к своей стране, готовы за нее бороться, за свою страну. Считать это своей страной настолько, что готовы за нее бороться. А сейчас вот непонятно, что происходит на Украине, как бы, и опять же, мне очень жалко украинский народ, они попали просто посрединке, и между молотом и наковальней, и с той стороны, и с этой стороны давят, и с той стороны бьют, и как бы я не знаю вообще, я надеюсь, что это закончится очень быстро, опять же, и что Украина сделает свои выводы. И я не говорю, что Украина должна теперь слушаться Россию во всем или подчиняться России во всем, но может быть Украина еще не готова войти в НАТО и разрешить НАТО поставить у себя на своей земле какие-то ракетные установки и так далее. Может, просто еще не готова? Зачем? Зачем пихать это насильно? Если бы не эти ракетные установки, которые собрались ставить на территории Украины, западные страны, то, может быть, ничего бы это не было. Может, не было бы ни аннексии Крыма, не было всего этого балагана на Донбассе и Луганске. Зачем вот было вот это вот пропихивать вот эти вот свои политические идеи, вот это вот заставлять людей размещать у себя на территории ракеты и подставлять этих людей под удар? Кому это надо было? Я вам скажу, кому, как бы, это вам должно быть понятно. Вот эта вот политическая элита по всему миру, им это все надо. Им скучно. Знаете, как говорят, что вот фильмы были всякие, даже художественные были, когда у людей много денег, им всегда хочется чего-то другого, им хочется вот этого ощущения жизни, вот это вот адреналин, чтобы у них играл, им хочется власти, им хочется управлять людьми, им хочется, вот это вот проблема, вот из чего все это идет и зачем это все идет.
казалось бы, ну чё, ну не будет Россия захватывать Европу, и не будет Россия воевать с Америкой, как бы, именно вот сама, как бы, первая, да. Но нету таких идей у России, нету таких, как бы, хотений у России. У них есть все, что им надо, есть свои полезные ископаемые, есть свое, это вот, своя агрикультура. Зачем им нужна Европа? Ну вот зачем России Европа? Не будет она захватывать эту Европу, нафиг она сдалась, ей эта Европа. Вот зачем ставить эти ракеты? Для чего? Кто-то будет делать ядерную войну, начинать. Никто же ничего не будет такого делать. Сейчас ядерное оружие есть у кучи стран. Но никто же не будет ничего такого делать. Что мешает Западу, что Россия там... Что? Для чего надо было подставлять несчастную Украину под удар и делать из нее полигон битвы? Делать из нее полигон, как бы, для чего? Чтобы люди страдали? Вы думаете, американцы страдают от этого? Или европейцы страдают от этого? Страдают от этого два народа. Россия и Украина. Вот эти вот страны, они действительно страдают. А те, кто все это затеяли, вот те, кто подняли идею поставить ракеты на территориях бывшего СНГ, чтобы как-то оградить Россию от возможности пулять ракетами и так далее, они от этого не страдают. Хватит быть пешками в их руках, хватит быть подопытными кроликами. Хватит. Каждая страна должна заниматься своей страной. Так же как и Россия должна заниматься Россией, Украина должна заниматься Украиной, и Америка должна прежде всего заниматься Америкой и думать о своих гражданах и о благополучии своих граждан. Поставили очень неловкое положение. Вот что должна делать каждая страна. Понимаете, вот Трамп, опять же, ну, человек, конечно, что думал, то и говорил, и очень часто выражался как бы неправильно и так далее. Вот. Но хочу заметить одно о Трампе. Он первый, по-моему, из всех президентов США до сих пор встал и сказал, что, ребята, чихать я хотел на все. Мне главное это Америка и жители Америки. А что там с НАТО происходит, что там происходит с изменением в климате, как бы, я готов, да. Давайте поровну будем делиться, я готов вкладываться туда-сюда. Но в НАТО, он сказал, НАТО, Америка оплачивает большую часть НАТО, а смысла в принципе никакого, потому что все остальные страны не хотят давать туда деньги, но с другой стороны хотят, чтобы их это НАТО защищало, тоже непонятно от чего, потому что пока до того, как началось вот это на Украине, я что не видел никакие попытки России там захватить Польшу или Германию или Францию, вот. Поэтому как вот Трамп вот сказал, что давайте сделаем Америку вначале великой, а потом что-то будем думать дальше. И сказал, что нафиг ему не надо ни Россия ругаться с ней, ни НАТО что-то там поднимать и вкладывать кучу бабла. И его очень быстро убрали. Моментально. Со всеми его ресурсами, со всеми хорошими делами, которые он сделал. С тем, что люди за него голосовали и хотели его, чтобы он остался. Его убрали. И поверьте мне, все это было сделано теми же самыми людьми, которые все это затеяли. И вот эту вот разборку России с Украиной, и Афганистан, и это все связано. Как бы вы на это не смотрели, это все вместе связано. Есть люди, которым скучно жить, которые хотят власть, которые хотят повелевать миром. Это уже не те, которые, вот как Гитлер хотел повелевать миром, как Цезарь хотел повелевать. Это уже не там. Есть элита, которая хочет как группа повелевать миром. И делают для этого все. Поэтому как бы вот Трамп со всеми его бабками, со всем вот он вышел, и он сделал очень много хорошего. И много хороших начинаний, которые тут же отменили, как только пришли. Вот даже вот граница, например, что он хотел сделать между Мексикой и Америкой. Ну слушайте, в Америке куча нелегалов, которые просто не платят деньги, не платят налоги. На них уходит много денег, чтобы за ними следить. Они привозят очень много. Есть и хорошие рабочие, которые работают, налоги они все равно не платят.
но есть еще и криминалы, которые приезжают с Мексики, то все. Вот он сказал, давайте поставим стены и прекратим это. Если мексиканцы жить хорошо хотят, они прежде всего должны начать строить свою страну. Вот что им мешает? Вот Мексика, у них курорты хорошие, люди туда ездят отдыхать. Слушайте, займитесь фермерством, не только наркотики выращивать, а выращивайте, делайте, чтобы развивать агрикультуру, стройте заводы. Есть у них заводы, кстати, машины строят, запчасти и так далее. Что нет? Пожалуйста, делайте. Вот кричите, что по всему миру люди голодают. Вот производите продукцию, произведите это вот, растите. Что вы сразу убегаете там куда-то целыми толпами? Вот он хотел поставить, это не то, что он сказал бы, все, никому не впускать. Нет, он просто хотел контролировать, кто заходит в Америку, как заходит в Америку. И это тоже неплохое. Отменили сразу. То, что он сказал, что он с НАТО разберется в плане того, что он не понимает, почему Америка должна платить намного больше, чем сама Европа, для защиты которой это НАТО и создавалось. Вот. Тоже тут же сказали, что все, закрыли тему. То, что изменение климата, он сказал, что, ребята, вы все хотите изменить, чтобы повлиять на изменение климата? Окей, давайте вместе и будем платить за это все. Почему американцы должны платить за всю планету? Тоже закрыли сразу, как только сняли Трампа, это все очень быстро и очень аккуратно закрылось, все, что он хотел сделать, все, что... Но в принципе, опять же, его пути к тому, что он делал, может быть, многие не согласны, может быть, некорректно, но его идея была, это вкладывать в саму Америку, американские деньги вкладывать в Америку, чтобы американцам жилось лучше. Ну, слушайте, на мой взгляд, если правительство говорит, что давайте сделаем все, чтобы граждане нашей страны жили лучше, вместо того, чтобы выкидывать деньги на ветер куда-то непонятно кому, непонятно за что, непонятно даже за какую угрозу, давайте лучше, чтобы у нас было хорошо. Пусть наши люди будут счастливы. А страны, которым нужна помощь, но если получится помочь, поможем. Но в принципе страны должны сами о себе чуть думать и бороться за свою свободу, и поднимать свой уровень жизни, и обучаться, учиться, ставать более цивилизованными и так далее. Это должна быть каждая страна за себя должна бороться. Прежде всего. Когда страна доходит до уровня, что она уже там, что ее граждане все счастливы, нету никакой бедноты в стране, все при делах, все при работе, все при деньгах, все при еде, вот тогда и у вас получаются излишки какие-то, что у вас медицина на высоком уровне для всех доступная. Вот после этого, когда у вас получаются какие-то излишки, вы говорите, окей, мы этого добились, мы богатая страна, и мы хотим поделиться, чтобы помочь другим странам деньгами. О, это я могу помочь. Но если вы помогаете деньгами, то помогите деньгами и заткнитесь. Не надо лезть в их дела, не надо что-то там наворачивать и так далее. Просто вот появилось у вас лишка денег. Можете дать там на лекарства, еще на что-то. Помогите людям. Я не говорю, что не надо никому помогать. Но прежде всего заботьтесь о своих гражданах, в своей стране. И когда у них есть все, вот тогда думайте о других. И каждая страна должна прежде всего заботиться о своих гражданах. А потом уже лезть в чужие дела. Причем лезть в чужие дела не надо никогда. Даже если вы уже богаты и все ваши граждане счастливы. Все равно помогите деньгами. Хотите помочь? Вот, как говорили евреи, помогите нам деньгами. Не надо советами помогать. Не надо перестраивать чей-то строй, чье-то мнение. Просто дайте вот так вот, как альтруизм. Дали деньги, анонимно, не анонимно, и забыли про это. Все. И больше ничего не надо. Больше от вас никто ничего не просит и не требует. А все вот эти вот вмешательства в дела других государств, типа Афганистана, типа Ирака, типа на Украине сейчас, вот они к чему и приводят. В Ираке было кровопролитие, непонятно, что там за демократия сейчас. И солдаты иракской армии, которые обучались американцами и канадцами, сейчас тоже там насилуют и терроризируют население и так далее. Вот вам ихняя демократия. И в Афганистане перерезали кучу народа. Когда сначала американцы зашли, а потом, когда американцы вышли, афганцев перерезали кучу народа. И на Украине вот сейчас вот началась война, начались военные, ну, не знаю, насколько война, но вот военные действия начались, и пострадает много людей, и будет много кровопролития. Хватит. И я думаю, что люди должны очнуться и сказать своим правительствам, слышь ты,
ты обо мне позаботься, а потом думай, лезть тебе в чужие дела или нет. И нехер мои деньги, которые я плачу в налогах, раскидывать на оружие непонятно кому, непонятно где и непонятно для чего. Вот так вот это должно быть. Так что давайте поймем, что не надо убыстрять эволюцию. Эволюция — это природное состояние, оно придет. И каждому по-разному, каждый развивается по-разному. И вот каждый должен ждать, когда он разовьется, и потом добиваться чего-то. И бороться сам за себя. Не надеясь на кого-то и на чью-то помощь, а сам за себя бороться. Встали и пошли бороться, если вы считаете, что дело ваше правое. Да, может быть, не получится, но это начнет что-то, это будет начало. Вот так вот я считаю, опять же, это мое личное мнение, никого не заставляю соглашаться, даже если будут люди, которые не согласились, будет приятно услышать и, может быть, как-то более объяснить свою точку зрения, если понадобится, и так далее. Пишите в комментариях, пишите на Твиттер мне, постараюсь, до сих пор вот получалось отвечать всем, проверяю очень часто свои извещения, есть сообщения, нет сообщений, комментарии и так далее. Очень приятно, что люди подписываются, надеюсь, что им, да, интересно слушать то, что я говорю. Удачи!